Даниил Поздняков. Привет из Ярославля. Ну, привет Ярославлю. Хороший город. Был там как-то. Что думаешь о тонировке? Ну, на самом деле, Даниил, вообще ничего не думаю о тонировке. Никаким образом. Тонировать передние за это сейчас имеют. И лишний раз вот это вот проверки и тому подобное. Просто не хочется геморройно приходить, да. Хочется просто проехать и все. Когда тонируется просто жопа, ну, мне не нравится, как это выглядит. То есть, если тонироваться, то полностью. Соответственно, меня устраивает лайн, чем то, что есть задние шторки, и по большому счету то, что внутри на задних сиденьях, там, когда даже сидят дети или что-то бросаешь, просто так увидеть нереально. Это надо вот подходить, там, просматриваться. Amstrad 73. Ты спрашивал по поводу того, что льется в GT. В GT Line я рассказывал, да, и иногда лью 92, и на горловине бензобака указано, что это минимальное октановое число, которое поддерживает данный двигатель, грубо говоря, которым можно заправлять данный автомобиль. На GT-шной серии точно такая же наклейка. Но сколько вот есть у меня несколько знакомых, да, которые ездят на GT-шной серии непосредственно, все льют 95-й. Говорят, что из-за 92-го бензина, да, турбина может выходить из строя, потому что, ну, все-таки мы живем в России, бензин у нас не особо качественный. Из-за этого лучше перестраховаться и заправлять туда 95, кто-то заправляет 98-м. Но здесь уже каждому свое. Ryan 72 Ify. А почему не взял Mazda 6? Ryan? Да, потому что не захотел. У меня была Mazda раньше. Правда, единственное, что 3-я серия. Катался на ней довольно-таки долго, но мне не нравится шумовка, и мне не нравится Mazda именно интерьером. Он молодежный, да, хороший, но по сравнению с Optima более она классического, такого сдержанного дизайна сейчас стала. Вот именно вот эта модель для меня. И она более представительная, более престижная, что ли, по сравнению с той же Mazda. Одна из критериев выбора машины была это панорамная крыша. Mazda не представляет панорамной крыши никаким образом. Там максимум только люк. Сейчас, внимание, Алвдв Лулклкл спрашивает по поводу, влезут ли 19-е диски от Sorento. Общался с ребятами, говорят, да, влезут. Да, 19-е диски влезают, да и так ребята их ставят, я знаю. Единственное, что отличие, сейчас высота 45 с 19 дисками 40. И все. Welcome, ставь, пожалуйста. Вопросов нет, 19 подходит. Но ты должен понимать, что машина еще жестче становится. Надо ли оно это? Потому что я знаю, некоторые наоборот перелазят на 17-е катки для того, чтобы она стала более мягкая. Виталий Сувидов по поводу бронирования крыши. Что это такое? Клеится пленка, которая позволяет выдерживать определенные нагрузки на стекло. Удары, там, чуть ли не выстрелы и тому подобное. Но там несколько степеней этой пленки существует. Погода сейчас хреновая, и град бывает. Ну, не хочу рисковать. Само собой, здесь стекло, оно более толстое. Оно и так должно сдерживать весь этот натиск, но все равно от геморроя подальше, плюс если что-то упадет и тому подобное. Просто больше возможностей того, что оно не осыпется, а выдержит весь этот напор. Ай, байкер! Твой вопрос почему-то в спам залез, и, соответственно, я его из-за этого не видел. Но вот в спаме я его нашел, и плюс ты его продублировал еще. В каком состоянии передние сиденья? Да, знаешь, честно говоря, в хорошем они состоянии. Состояние у них хорошее, безгеморройное. И ничего такого страшного пока я в них не увидел. Единственное, что немножко заляпанное. Пока все хорошо. Говорят, вот здесь бывает надрывается в этой части, но пока никакого геморроя я здесь не обнаружил. Amstrad 73 как раз. Какие изменения в сиденьях на 17-м модельном годе? Amstrad, вот смотри, если ты увидел сиденье, вот еще раз, на них на 17-м модельном годе нету вот этой вот ребристой хрени. Там разделение... Ой, на 16-м модельном годе, вернее. Там разделение идет. И две плоские
подушки, скажем так, разделенная посередине строчкой. Низ такой же. Так, Александр Тряхин. Щелчки у тебя при открытии шторки крыши. Давай посмотрим. Она у меня специально закрыта. Сейчас посмотрим, есть ли у нас щелчки. Опа. Чтобы тишина у нас была. Нету щелчков. Все хорошо. Автопрайм. При поворотах руля я показывал, да, что нету стука. Ты как бы все нормально. Но ты немножко мне сказал, что я неправильно делаю при покачивании руля, насколько я тебя понимаю. При покачивании руля. Как видишь, тоже ничего нет. Как видишь, здесь тоже все в порядке. Никаких ни щелчков, ни стуков, ничего не наблюдается. Владимир Мурашко, хочу брать GT Line, но БУ. Ценник у них будет практически мало чем отличаться от того, что продается в салонах. Поэтому проще, наверное, будет взять все-таки новую и выпросить какую-либо скидку. Не понимаю, вот в данный момент я не пойму целесообразности. Может, через годик-два, да, это будет целесообразно там взять 2016 года. И уже она будет подешевле стоить, скажем так. Сейчас, ну, реально, бэушную смысла нету. И надо будет смотреть, почему именно, конечно, ее продают. Всем удачи. Всем хорошего понедельника. Пока.